продолжаем наш эфир. Спасибо за то, что вы с нами в студии Екатерина Некречи и мои гости. А, Олег Саакян, думаю, что известен нашим э, постоянным телезрителям. А, политолог, э, глава единого координационного центра Донбасс. Здравствуйте, Олег. И Владлен Небрат, первый раз в нашей студии, э, соорганизатор э, с э, общественного движения «Донецк. Это Украина». Здравствуйте. Очень приятно вас видеть здесь. И повод есть, что очень важно. Да? А, ну, в общем-то, повод есть всегда, когда мы Приглашаем вас, да, но в этот раз он особенный. Вот 13 марта а, в Киеве на Майдане в 19:00 состоится а, такая масштабная акция. Донецк это Украина, и а, вот мы сейчас видим кадры это а, март прошлого года в Донецке, да, когда украинцы вышли а, из флагами Украины, да, и показать, что Донецк действительно Украина, и ну и другого быть не может. Абсолютно верно. Это многотысячная акция. По некоторым данным, до 10 тысяч человек было собрано. Ну, международные СМИ, по крайней мере, указывали 10 тысяч человек. Это и все все из Донецка или? Это была абсолютная акция Донецких людей, причем 4 марта как раз 10-тысячный митинг. Он созывался вот для не досоврать за сутки. То есть за это было... Даже а... меньше, да, сказать, даже можно меньше. сказать, за ночь. Это ночью было принято решение, да. э, начали соцсетей штурмовать, штурмовать, соцсети, э, сообщать людям по своим знакомым, по, скажем так, по нашей комьюнити. И таким образом на следующий день вышло практически 10 тысяч патриотов. Ну вы же там были, да? То есть вы у, у истоков? А, Безусловно, да. Как это было? Вот, да, ну, мы можем там, смотреть видео да, и фотографии, но все-таки, когда э, вы были там, то вы понимаете, какая атмосфера это была. Можете ли сейчас э, передать в что кто там да. был? Ну, хотелось бы начать да, с 4 числа, когда был наш первый митинг. Потому что вот эмоции Очень от 4 -го. числа от 13 были противоположными, абсолютно уже разными. Потому что 4 число э, мы скоординировались в интернете, в соцсетях. Вот буквально несколько таких инициативных людей, которые друг друга до этого даже не знали, списались в интернете, реагируя на то, что начало происходить, что мы увидели, что в Донецке пытаются развернуть крымский сценарий. Начинаются захваты в администрации, приезжают автобусы с российскими номерами, с людьми, которые способствуют всем этим негативным процессам. И мы увидели в соцсетях уже тогда большой отклик, потому что люди присоединялись к нам, писали, чем мы можем помочь. Вот так мы объединились вот в ночь с 3 на 4 число, и 4 вечером уже собрали митинг возле собора на пересечении улиц Артема и Богдана Хмельницкого. Мы ожидали, что придет очень мало людей. Мы думали, что ну, Донецк — это город, где не привыкли по-настоящему митинговать. То есть мы привыкли к тому, что там проходят какие-то такие вот митинги, связенные бюджетники и так далее, там, поддержку партии регионов, которые организовывала местные администрации. Ну, мы думали, что Донецк это не тот город, где люди готовы митинговать, что, но мы были очень удивлены, когда мы пришли на мероприятие, и точно так были удивлены и наши оппоненты. Я помню, как я шел со стороны университетской мимо администрации тогда на этот митинг и видел, как собираются эти, ну, мы тоже назвали их тетушками. На тот момент антимайдан, да. который уже да, перерассер. Да. Ну, все это были уже движения. приехавшие из России люди. Мы видели эти да. автобусы. Четвертое число их еще было немного. Да, а вот мы видели, что они были уже я, я видел этих людей, которые собирались идти разогнать наш мининг, потому что думали, ну, что это будет для них легко. Когда они тоже вышли из-за угла, вы увидели вот это желто-голубое море людей, у них был шок. Они не пошли, они просто убежали обратно в Булгос администрацию прятаться, потому да. что они увидели силу украинского Донецка. Нас было очень много, нас было несколько тысяч. Я не могу сказать точно, что тяжело это все считать, потому что вот такая небольшая воздуха, это была 4, заполнена полностью ну, ну, было очень много людей. И там же мы гинули клич, продолжить начатое движение, выйти на следующий день уже на центральную площадь города. 5 марта мы выходим, нас намного больше. Нас опять намного больше собираются оппоненты под памятником Ленина, которых в разы меньше, чем нас. При этом вот посмотреть на тех людей, которые были под украинскими флагами. Ну это лучшие люди Донецка, я так считаю. Я видел зн знакомых э профессоров, докторов наук из нашего университета, видел молодежь, э бизнесменов средний бизнес, малый бизнес, которых я знал по, по своей работе, по своему бизнесу. Я тоже. Я не ожидал их всех там видеть. Ну при приходили все от мала до велика. Все, все, дончане, которых я знал, наверное, пришли туда. И при этом ни одного дончанина, которого я, я, бы знал, не было по другую сторону баррикад. Я до сих пор я не понимаю, у меня нет ни одного знакомого ополченца, так называемого. Mm -hmm. Поэтому 5 числа это тоже был колоссальный успех. Уже мы опять-таки видели агрессию с той стороны, они пытались, они, они бросали у нас на тот момент только яйца, какие-то там пакеты с мукой. Mm -hmm. Уже с обеда невозможно да, было найти да, в донецких да. магазинах нигде ни яйца, да, ни фрукты, ни картошки, ничего. <laughs> вот, но, опять же, митинг закончился, говорят, небольшими потасовками. В общем, ну, тогда это было относительно безопасно. Милиция нас защищала 5 числа. Мы решили продолжить. Продолжать выходить, доказывать, что Донецк это Украина. Показывать. Доказывать все. кому? Доказывать всему миру. Доказывать Путину, чтобы он ему в голову не пришло ввести сюда войска, чтобы не удалось сделать то, что удалось сделать в Крыму. В первую очередь мы говорили, Донецк выходит против войны. Донецк вышел сказать, что Донецк — это Украина. Никого не возникало сомнений в этом. Я вспомню один момент 4 числа, когда один человек всего пришел с символикой флагната, если я не ошибаюсь, да, тогда и его затюкала сама толпа что людей. Это, yes, наверное. Yes, да, флаг есть, yes, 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 правильно. Yes. Yes. То что за евроинтеграцию. И тогда люди сами затюкали и вы сказали: евроинтеграция, таможенный союз. Тогда еще это было актуально. Мы будем решать потом. Сегодня мы вышли за единую целостную соборную Украину. И было просто море украинских флагов. Пятое число, это уже было действительно, то есть если четвертое, это где-то 4 тысячи, то пятое число, это вот 10 тысяч человек, собравшихся действительно, это был абсолютно вот разрез общества. Это креативный класс, это средний класс, это абсолютно вот весь Лиг Донецк. Против них было связано всего три с половиной тысячи, примерно, приблизительно, там три с половиной тысячи боевиков со всей области. Это криминалитет, это админ ресурсы использованы. И вот действительно, на фотографии даже, это абсолютно два разных лица. И одно из них явно не Донецкое. Я думаю, то, что наши лица, они как раз были тогда Донецкими лицами. А вот... Скажите, в те дни, да, вот эти митинги, уже тогда оккупированный Крым, как вы ощущали, что будет? Думали ли вы, что возможно такой сценарий развития в Донецке? Или как вы себе представляли вот будущие недели и месяцы в городе? Для меня, ну, я думаю, для многих, переломным моментом стало 13 число, когда закралось первое сомнение, скажем так. Потому что до этого мы не верили. Ну, потому что мы знаем, ну, вот, никогда не было сомнений, что Донецк это не украинский город. Никогда никакие пророссийские силы не собирали больше 20 человек на какую-то свою акцию. То есть, ну, это абсолютно маргинальные были личности. Ну, мы сейчас их всех видим. Там, да? Есть дончане, которые за Россию какой-нибудь Пурдин алкоголик городской сумасшедший. Там кто-нибудь дончанин, кто? Даже не мог. Да, там все там лица мало дончан. Да, ну, например, россияни. председатель центра избиркома, их него, так называемые. Роман Лядин, да, дончанин. Ну, человек, который всегда занимался черным пиаром, то есть не, не проблема взять у кого угодно деньги, и я сделаю все, что угодно и скажу все, что угодно. То есть, ну, такие а, абсолютно маргинальные люди. Ради интереса вот. даже. И 13 число, когда вот, произошла та трагедия, когда был первый погибший, когда, ну, действительно мы увидели, что с нами ну, милиция полностью бездействовала 13 числа. Честно говоря, мы, мы потом по итогам Митингом мы сделали выводы, что местная милиция 13 числа уже была соучастником этого преступления. То есть это было предательство со стороны да, да. охранительных органов. Если 5 числа мы видели, что они защищали нас, ну просто живым кордоном, mm -hmm. хотя тоже, ну мы были раздражены тем, что, ну, явно человек нападает, но милиция просто не, не вмешивается, ну по крайней мере пытается закрыть нас там с после 5 числа, когда милиция действительно стояла рука в руку, когда они держали стенку, мы как-то поверили милиции, то что возможно, да, поменялась власть уже в Киеве, уже возможно кого-то, ну давайте по Донецку, кого-то прогнули, кто-то сам прогнулся, кто-то решил действительно то, что он патриот и ожидали то, что 13 числа милиция точно так же станет и будет стоять кордоном. Был новый, Мы... был новый начальник, новый начальник областной милиции уже был 13 числа. И да. устно нас заверили в том, что милиция будет применять дубинки, будет применять баллончики, газ в случае, если начнется потасовки, Причем либо с той, либо с другой стороны. Мы обеспечили тогда буферную зону между двумя митингами, поскольку скажем так, сепаратистские силы, они пришли ранее специально для того, чтобы сорвать митинг, начали собираться. Благо то, что и патриоты точно так же раньше подтянулись, и уже была критическая масса, которую разогнать им не удалось, потому что даже в пик их митинга и только под начало нашего уже количество людей было равное. Милиция стала, и отградила. Но 13 числа, несмотря на буферную зону, несмотря на что, в нужный момент милиция расступилась. В нужный момент милиция не применяла абсолютно никаких сил. Более того, есть кадры, где ходит милиционер и говорит нашим ребятам, которые замкнулись сейчас в автобусе и травили газом, потому что до петарды забрасывали, слезоточивые сепаратисты. И они уже сами поразбивали стекла оттуда, теряя сознание, выскочили в момент, когда видели, что зажигают молотовы, чтобы кинуть в автобус. И вот они выскочили, получается, в окружении сепаратистов, и милиция им кричала. Они кричали, сепаратисты, становитесь на колени. И милиция, подходите, становитесь на колени, а то нас побьют вместе с вами вот такая ситуация сложилась, полное предательства. Когда спрашиваете, для чего мы выходили на эти митинги, мы надеялись на центральную власть, мы надеялись на международное сообщество, поскольку вы себе не представляете, сколько журналистов было в Донецке международных в, вот в эти дни. У нас было от 5 до 10 встреч, вплоть до 2-3 часов ночи с журналистами международными. Я был на Майдане, в Киеве не было столько международных журналистов, сколько там. Вейерсмейер понимал, что там горячая точка, и там может что-то начаться, и надо внимание привлечь. И мы привлекали это внимание, и показывали действительно лицо Донбасса, показывали то, что Донецк — это Украина. Для того, чтобы у центральной власти было оправдание и было легитимное право применить силу, действительно выгнать из облгосадминистрации те там, пару сотен захвативших и несколько десятков вооруженных лиц России. Точно так же, как сделали в Харькове, например, как сделали в других городах. Но, к сожалению, вот 13 числа этот момент был упущен. 13 число уже были признаны 20 автобусов с России, было 4 микрофобуса с, с бывшим, бывшим Берку с Крыма. И тогда была такая вот сакральная ритуальная жертва Дима Чернявский, которую сделали для того, чтобы запугать. Мы уверены в этом патриотическое сообщество Донецка. Если до этого мы понимали, что за проукраинскую позицию можно было подраться в Донецке, действительно тебя могли избить, действительно тебя могли угрожать. Единицы уже на тот момент похищали, но так, чтобы тебя убили на центральной улице, на центральной площади в городе, такого не было. После 13-го проявлять свою позицию гражданскую уже стало невозможным, потому что начали преследовать в открытую, на улицах города, начали ходить по домам, выискивать, начали следить. Была таксистская целая, у них сеть на базе таксистов построена, когда отслеживали любое проукраинское движение, передавали через рацию, и через 5-10 минут. За тобой уже выезжала их оперативная группа с битами, с травматами. Ну, Все, начался террор. Вот до 13 числа это было, возможно, какое-то гражданское противостояние, инспирированное извне. Угу. С 13 числа это начались уже террористические действия против государственности и против патриотов Украины. Ну, когда пришлось уехать из Донецка? В какой момент? Ну, мы еще тогда не уехали, у нас еще, к сожалению. Uh. У нас еще были. О акции. Олегу больше повезло 13 числа, бы не повезло потом 28 апреля. Да, а, Владлен меня, после меня наоборот, меня поймали 13 числа после митинга. Потому что ну, мы ожидали, что все будет развиваться, потому что сценарий было и 5 числа. А кто поймал? Это 13 марта, правильно? Да, 13 марта, когда закончился митинг, ну, мы ожидали, что все будет, как и в прошлый раз, что мы будем собирать сцену, звуковое оборудование и уедем. Мы тогда собрали эту сцену, звуковое оборудование, сели в микроавтобус вместе с оборудованием, и уехали 5 числа. 13 собирались делать все то же самое когда мы объявили об окончании митинга, э милиция, организованными колоннами, сразу отступила. Причем, ну, можно сказать, что они организовали коридор для нападавших на нас людей, которые были вооружены с той стороны ножами, откуда? газовыми баллончиками, арматурой, ну, чем попало. Вот. Ну, я э следствие сцены помню, что передал какие-то вещи э э э э э организатору тоже нашего митинга, с которым мы это все делали в Дианеберг. Убежала, я спустился к нашей самообороне. Мне, к сожалению, вот, сыграл на злую шутку, не было никаких опознавательных знаков. А может быть, наоборот, что мне удалось в итоге спастись. А, ну и в общем, они на нас ринулись. Я успел, как бы, одному нападавшему, э, заехать, Ответить. Да, заехать в лицо. То есть они набросили, чтобы избить его. Ну, абсолютно классическая ситуация. Понимаю то, что среди них были люди, вооруженные ножами. Понятное дело, что была основка, что должны были быть жертвы. Ну, по мы этого не ожидали. Жертв было. Да, жертв мы, мы, этого, мы, мы этого никак не ожидали. И, в общем, в общем, я поймал сразу же, ребята были одели маски, которые из нашей самообороны. Но так как я к этому не готовился, я поймал там струю удушающего газа, начал отступать, потому что не мог дышать, пролазил между этими злополучными автобусами и первый удар получил от нашего же самого бронзи, который думал, что наоборот, я лезу оттуда, потому что, наверное, не было их обознавательных знаков, я получил протеи, я украинскую мову кричу ему, я сви". Он говорит, выбач! Побеждали. Но я пролез таким, что этих автобусов, тут со всех сторон матерная ругань в мою сторону, потому что там оказалось очень много этих а с той стороны уже были а меня все знали, потому что я был ведущим этого митинга, как и предыдущего, меня знали в лицо, они уже объявляли нас в розыск. ДНРцы, они, в общем, Толпой ринулись на меня, рядом стояли милиционеры, которых, ну, у которых групп, группа людей как, в форме, да, как, их, у них бы хватило сил меня защитить, если бы у них было это желание. Но они стояли и просто смеялись над происходящим. Да, ты скажи, как э, хватали за бронежилеты милицию и просто ставили перед собой для того, чтобы не били. Ну то есть. Я сейчас да, расскажу, потому, что я, я, я так поступил. Они в разбегались, Тогда быстрее, чем люди. когда встречали э, людей. Они начали ну, толпой избивать меня. Я прикрылся с той стороны. Выбежали как раз ребята из саморона, часть людей этих отвлекли и ну трое остались возле меня двое заламывали мне руки один пшикал э, перцовым баллончиком в глаза. Но я понимал, что ну, сейчас меня либо здесь убьют, либо мне надо спасаться. Я вот поймал этот момент, прыгнул коленом в грудь, ударил этого пшикающим баллоном мне в глаз, раскидал тех, которые меня держали, но ну, вот вырвался из их рук. И реально ворвался в толпу этих милиционеров, которые стояли рядом. И просто схватил одного из них за бронежилет и толкнул. Он упал на этих на меня нападавших, что отвлекло их. Я через толпу милиционеров убежал, сел в трамвай, который они перегородили, перегородили дорогу был остановлен. Я сел в трамвай, вот так, терял уже зрение, потому что у меня были запшиканы глаза перцовым газом. И вот, ну, я видел, что они бегают, ищут именно меня. Заметил в тот же момент, что рядом стоит просто очень перепуганный таксист, который не понимает, что ему делать. Я выскочил, сразу же сел со, к нему на заднее сиденье, говорю, мужик, вывези меня, пожалуйста. И он э, говорит, я не понимаю, куда мне ехать. Я говорю, объезжай трамвай по кругу, там был коридор, я говорю, раз ты сможешь и ехать в сторону Гринплаза. В общем, он, и он, он меня вывез, говорит, не надо денег, ничего, выходи. Он был тоже, очень испуган, я вышел, потерял зрение, шел по этому торговому центру, уже на ощупь дошел до туалета, пытался промыть глаза. И тут был такой момент, подходит ко мне парень какой-то и говорит, что с тобой случилось? Я говорю, ну, на митинге досталось. Он мне задает вопрос, а ты с какой стороны? А я ничего не вижу. Я ничего не вижу, я ему говорю... Ну, думаю, а что терять? Ну, думаю, ну, он вроде бы здесь один, если что, вслепую, ну, буду драться, не так уж и страшно. говорю, с украинской. Он мне говорит, а, да, все в порядке, я с ультрас-шахтера. Ну, мы знали, ультрас-шахтера, они занимались когда патриотической позицию, они защищали еще Евромайдан, потом к нам присоединились. Очень показательно было. Да, да, и он, числа. и он, меня тогда вот водил, давал какие-то салфетки, потому что я не мог абсолютно открыть его оба глаза. Потом приехал за мной тогда еще просто один из наших активистов, который к нам тогда примкнул Алексей Рябчин, сейчас он депутат Верховной Рады от фракции Ватищина. Вот он меня забрал, отвез в больницу. В общем, для меня эта история, в общем-то, закончилась хорошо. В принципе, никаких там таких тяжелых увечий я не получил и так далее. Но потом, какой у меня был шок, когда я приезжаю домой. У нас еще тогда в кабельных сетях, а, ну, в общем, они, наверное, не приставали показывать, зашли, показывали российские каналы, я включаю, ну, не помню, какой из российских каналов, и там рассказывают про то, как бандеровцы в Донецке набросились на мирный пророссийский митинг. У меня был шок, ну то есть да как показали, можно говорить на говорить да, точно наоборот. Это все пережил да, да. И Был участником событий, конечно, это слышать. И невозможно. Потом начали созваниваться и узнали вот эти ну, трагические новости про то, что минимум один погибший. Парень, с которым я вот буквально перед этим митингом познакомился, мы не были знакомы. Дима, я жалею о том, что я не знал его раньше. Ну в общем. Да. Ну, и в тогда общем, вот 13 число стало, стало переломным моментом. Мы mm -hmm. поняли, что Ситуация становится неконтролированной. Вопрос Милиции в городе нет. Милиции в городе, нет. Выражают, Милиции просто, в городе да. нет. Того же 13 -го числа совет сотников нашей самообороны, которые собирались, выразил недоверие Семену Семеновичу, который тогда взял на себя функцию возглавить самооборону города. То есть мы понимали, что мы в принципе... И козырял тем, что вот я там на короткой наде с РНБО, с кем угодно. И мы понимали, что мы остались одни. Донецк никому сейчас не нужен. Никто не может повлиять на эту ситуацию, кроме нас самих. Тогда, и мы пытались... Когда это вы сделать. уехали? Вот выехали из города. 29 -го апреля. 29 -го. 28 и 29. -го. В конце апреля, да? Ну вот милиция, в милиции предатели... Мы после этого, кстати, еще делали акции. Да, Просто мы, это мы были пытались, мы более не... маленькие акции. В основном мы апеллировали уже, то есть акции в основном детского характера. Это были праздники для детей, это были флешмобы, это были спонтанные акции на мостах которые собирались 100-150-200 человек специально в закрытой группе анонсировали просто для того, чтобы обзванивали журналистов и говорили приезжайте, вот будет акция, анонсировали, проводили акцию для того, чтобы пошла хотя бы картинка на мир о том, что в Донецке есть по не сказать то, что в Донецке есть патриот, потому что после этого выходить реально на улицы уже стало не просто опасно здоровью, а опасно для жизни. А тут фу, сразу вот, перейду к анонсированию, скажем так, акции завтрашней в Киеве мы выходим вот как раз. 13, э, через год после тех событий, да, когда... Бой. Знаете, вот две даты есть у Донецких таких вот. Ну, лично для меня, я знаю, что для многих. Это 4 марта, это 13 марта. 4 марта, да. когда Донецк себе признался в том, что он Украина, вот никто не ожидал Донецки, и сами люди не ожидали. Он признался в первую очередь самому себе, что он Донецк, что он Украина. И 13 число... Это когда была первая смерть, и когда, мы, когда стало и понятно, то, что мы противостоим не просто против системы, не просто против местных элит, а мы противостоим против всех. И у нас нет никакой поддержки, что донецкий патриот, он один в поле, и он будет, ну, скажем так, 13 числа мы увидели то, что и патриоты будут защищать Украину, потому что патриоты никуда не денутся. Буквально две минуты остается до конца эфира. Вот э, тогда Донецк был один на один, да, с, с этими угрозами, в себе признался в том, что это, это украинский город. Вот через год, спустя год, да, вот завтра на Майдан выйдут и, и дончане, я так понимаю, да, и переселенцы из Мы других городов, и, и конечно, Киева. и крымчане, и, и киевляне, да, ну вот, вот вы сейчас один на один, вот дончане с, с этим совсем, или вы уже чувствуете поддержку центральной власти Украины? Очень сложный вопрос, потому что как переселенцы один на один. Люди, которые остались там, на территории, скорее против всех. Как активисты, которые переехали оттуда, ну где-то, наверное, чувствуем поддержку. Но, к сожалению, все равно. Вот ощущение у тех, кто здесь, это один на один. У тех, кто там, это одни против всех. Вот, иначе это не назовешь. Есть очень много вопросов по поводу там. Сегодняшних властей, которые назначаются Киевом, очень много вопросов. Да, очень Ничего много не меняется. То есть, да, очень много идиозных назначений. Опять во властные коридоры не попадают патриоты, попадают те люди, которые уже, не, не, уже продавали эту землю и готовы продавать ее снова, скажем так. Поэтому ну, возникает очень много вопросов к властям все равно. Это и... на освобожденных территориях, да. имею в виду. Очень много до сих пор сепаратистов, как на самых нижних просто вот люди ходят по улице, те, кто организовывал, те, кто брали оружие в руки, заканчивая уже, скажем так, кабинетами чиновников. Точно так же сидят там те же люди, и это прекрасно местные жители знают, и из-за этого недоверие э, к центральной власти власть никуда не девается. Ну. Спасибо вам за то, что вы к нам пришли. Жаль, что мало времени, увлекательная история. Мы говорили об истории, на самом деле, да, да потому что да, да. столько всего поменялось за этот год. Ну, мы Но... приглашаем всех. Приглашаем всех завтра прийти 13 числа э, в 19.00 на центральную площадь страны для того, чтобы еще раз показать, что Донецк — это Украина. И второй слоган, который был у нас в Донецке, это «Одна едина соборная Украина». Вот с этим yeah. мы обращаемся к местным жителям, к гостям города. Приходите, бо Украина, она действительно одна, она едина и она Увидимся завтра на Майдане. Олег Саакян, наш гость, и Владлен Небрат, э, соорганизатор э, да, этого движения «Донецк – это Украина». Спасибо вам и нашим телезрителям спасибо. Оставайтесь с нами.